Это актуально. Это интересно. Это важно. Это познавательно. Это честно. Это ток-шоу в фокусе. Сегодня в студии я приветствую аж три гостя. Это пасторы из Европы, Бельгия Артур, Германия Виктор и город Лиль, Дмитрий, с такой фамилией хорошей, пасечник, медовая фамилия, сладкая фамилия. Всегда, когда вижу Дмитрия, хочется меду. Вот. Они приехали а, в гости ко мне в студию в город Киев. Мы участвуем здесь в большой конференции, разную работу делаем. Я говорю, почему бы нам не поговорить сегодня на разные темы, дать советы людям. Я часто слышу вот эту фразу «душевные раны». Мне хотелось бы сегодня с вами разобраться по этой теме вообще. Есть так много, извините, в кавычках скажу, замороченных людей, они вечно изранены. А есть люди, которые, ну действительно, их тряханула жизнь, рана есть, да. и они как-то восстанавливаются, лечатся и идут дальше. А есть такие, кто вечно жалуется, я изранен, я изранен, я изранен. И хотелось бы поговорить вообще о, об этих ранах, насколько это законно даже, Библии иметь эти раны, носить их, говорить о них постоянно. Я, например, считаю, что с ранами надо расправляться быстро, нужно их лечить. Конечно. Любая рана это зараза потенциальная. Знаете, я когда был маленький, я столько ран перетерпел в своей жизни, пока я вырос, я много болел угу. физически, все время у меня какие-то порезы были, то я ногу порезал, то я руку порезал, то сломал какое-то место. Эти раны болели, но потом они залечивались, и я приобретал определенный опыт куда я... не лезть да абсолютно у русских говорят так наступил один раз на грабли второй раз туда не иди если у русских также говорят когда идешь об камень споткнулся обойди камень mm -hmm. то есть есть естественный процесс хорошо когда человек встречается с какими-то трудностями эти трудности я верю что человека укрепляют делают его мудрым понимать как тебе в такой или другой ситуации обходиться, потому что мы живем в, в этом. Мире. А вот если аналогию эту продолжить, как раз таки, я детство свое вспоминаю, я поранился как один раз, один раз, и мама говорит, первое, что нужно делать, давай будем зеленкой мазать и обрабатывать как-то. Я говорю, ну, нет, мама! И она бегала за мной, меня догоняли все родственники, чтобы поймать меня и вылечить меня. Я хочу сказать, какие молодцы твои родственники и мама, что они тебя поймали. Почему? Так вот потому и в церкви, мне кажется, так также. Бывает. Некоторые люди Убегают. застряли в состоянии обиды или в состоянии я болезни. О -о -о. Я бы еще так О -о -о. сказал 15 бы. Нек... лет верующая, и вот да. я вот такая. Некоторые вот постоянно... люди застря... застряли, я, я бы сказал бы, в детстве. Потому ну, что нет. в детстве спотыкается постоянно, падает, mm -hmm. что-то что что тянет, на него летит. То есть если в детстве человек застревает, он будет всегда раненый. Взрослый человек, ну, я, я, я не помню, когда я падал. То есть, ну, бывает иногда поскольку. Взрослые да. тоже бывают. Бывает, да. Особенно сейчас зимой. Но мы говорим: а сейчас, если да. у человека частые раны, что-то он не растет. Какая-то проблема. Я хотел бы почитать в словарь. Обязательно я залажу почти каждую тему. Я обязательно словарь беру. Это интересно, всегда интересно. Захожу. Рана. Вот просто слово рана. Это порез, поруб, протык на теле. Расторжение целостности кожи от наружного насилия, иногда с рассечкой и подкожных внутренних частей. Там еще очень много написано. Mm -hmm. Суть в том, что некая внешняя оболочка рассечена mm -hmm. и обнуж, обнажена внутренность. Открыто Может, для, да, для мне кажется, воздействия. Мне кажется, это и похоже на душевные какие-то вещи. То есть, что-то yeah. там такое, какой-то надрез внешнее воздействие. Yeah. И вдруг человек. Э не целостный. Mm -hmm. Вот есть такое понятие целостность. Целостность души. Вот душа mm -hmm. надорвана, mm -hmm. поломана. Кто-то говорит, мое сердце разбито. Вот да. есть же это Или камень да, на да. сердце. Камень на сердце, разбитое сердце. И люди хорошую роль играют иногда и в церквях, улыбаются, радуются, но внутри у них вот это есть. Я, я хотел бы об этом говорить. Как помогать таким людям? Я, я думаю, что ну, каждый человек имел, имеет рану. Но Иисус говорит, приходите ко мне. Все. То есть избежать ран невозможно, я такую мысль ловлю. Да, я думаю, каждый человек где-то, либо в детстве, либо неправильное воспитание, либо через То есть мир. Дух. Давай так, мир устроен жестко. Ну, Все-таки, да. так или иначе, может быть, Нет, не каждый день, но все равно получишь рану. Смотри, вот так поставим этот вопрос. Есть ребенок в детстве, что без царапинки, Вот а Нет, У меня трое вот сейчас маленьких, боже мой, мы каждый день что-нибудь. Если это так, значит и душевное состояние человека то же самое. То есть раны будут, есть, но вопрос. Так может быть, вот сказать телезрителям об этом? Вы не индивидуальность или не случайность, ну как вот только у меня это. У тебя есть? Было? Да, конечно. Было? Конечно, было. Было? Было у всех. Было. Да, конечно. Оператора у вас было. <свист> <свист> все, <свист> все, <свист> все, <свист> все машут да, рукой мне. Да. Но я думаю, тогда нужно понять, что это общая проблема, и это интересная мысль. Как мы дальше идем? Как помогаем? людям? Я, я думаю, даже в Библии об этом написано: что все упали, все падали. Все согрешили, все согрешили от Адама, всеми наследовали. А вот еще это. Иисус, одно из самых первых посланий, которые вообще произнес после 40 поста: Дух Господень на мне, то есть Бог mm -hmm. объял меня, потому что. Есть помазание, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем. Да. То есть речь идет о неком исцелении, помощи людям, у которых сердце mm -hmm. болит. Не болит да. э, э, физическое, физическое сердце, речь идет о состоянии да. души, да. внутренности. Да. То есть Иисус, оказывается, пришел помогать. Дело мне. в том, что он, э, он тоже получил раны, но Он получил раны из-за нас. Но человек часто он получает раны, потому что он, он сам делает то, чтобы эти раны у него были, не защищая других. Когда мы можем защищать других, получить рану, это как бы это учиться от Иисуса. Даже Иисус говорит, или Слово Божье говорит о том, что лучше бы вам быть над обидой, чтобы иметь превосходство над обидой, не допускать ее на себя, но чтобы она была под тобой. Тебе, нам Иисус дает власть побеждать. Если человек допускает обиду свое внутреннее, тогда эта обида начинает рано кровоточить и происходит воспалительный процесс. Человек начинает сострадать сам себе, человек начинает само себя уничижать и прочее, прочее. И это приводит к человеку к долгому процессу болезни. Но такому человеку лучше обратиться к пастору, к служителю и сказать: в моей жизни что-то вот так произошло. Я прошу тебя, помоги. Должна быть смелость. У любого человека должна быть смелость прийти к пастору и сказать: у меня есть вот такая обида: не стесняться, не бояться. Пастор призван Богом для того, чтобы совершить вот это исцеляющее действие. Иногда это нужен взгляд со стороны. Вот бывает, да, что просто независимый взгляд. И пастор, хороший пастор, может помочь в этом да. посмотреть на ситуацию извне. Если человек приходит с ранами, вот я болею, у меня проблема в душе постоянная, он раскрывает да, может быть, какую-то историю, он начинает рассказывать. Что мы советуем, как мы разбираемся? Да, естественно, э, если это верующий человек в церкви, если это верующий человек, естественно, надо сравнивать э, э, с Иисусом Христом. Что если это обида, в Библии написано «прощайте, как и Иисус Христос простил да. right? Если это, э, не знаю, там, боль, э, «оно смотри, Иисус Если обидели, «оно смотри, как Иисуса обидели». Оно вот это. Я всегда стараюсь сравнивать, э, сравнить или... Человеку привести к Иисусу Христу. Я знаю, что Иисус помазан, он помазанный, чтобы он освободил, он может освободить человека от... от всякой боли, от всякой трудности. Я встречался с тем, что люди, как бы сделал аналогию, что оголенные нервы. Mm -hmm. Когда человек душевный, ну, на, это, поверхность, да, это защитная да, поверхность. когда душевный, он у него чувство наверху. Mm -hmm. Когда нету, и когда нервы наверху, то чувствуется любое прикосновение и оно болит. Вот мы начали говорить, или я говорил такую фразу, что камень на душе, это ну, как рана, это да? Камень. И вы знаете, что? Многие люди, у которых камень на душе, они сами не замечают этого. Они берут этот камень, который у них на душе, и кидают в другого человека. Они передают эту душевную боль другому человеку. Люди, вам не нужен этот камень на душе. Вы, вы, как его, с ним справиться, как от него избавиться, я не знаю, разрешится ли вопрос в сегодняшней дискуссии, в сегодняшней передаче. Но я хочу сказать, этот камень на душе, его нужно убрать. Его нельзя кидать в другого человека, нельзя воспалять этим камнем или этим броском других людей. Человек может совершить победу, со всей любой болезнью с Господом. Только верующий в Господа Иисуса, Аминь, Христа. он преодолеет все, он будет совершенным победителем. Вам не нужно эти камни, не нужно душевные раны сохранять и держать. Вот, сострадать, искать к себе сострадание, перешагивать эти болезни. В моей жизни тоже, как пастора, был один молодой человек, когда я с ним познакомился любое слово, когда ему говоришь Иисус или что-то, или он начинает о себе рассказывать. 20, за 20 лет и он этому парню и он сразу всегда плачет у него такое со стороны. Я думаю, ну надо же такое рано. И когда я начал с этим человеком говорить ближе, я увидел, что он пережил отвержение от родителей, он не получил никакое воспитание, человек практически жил как вот... Фрос, не, ну понимаешь, нарушенный, что, нарушенный, что в на... этом да, случае нарушенный. получается? Очень часто люди говорят, меня не любили, у меня было отвержение. Но они Они берут, они берут раны, которые затягиваются, они опять берут, руки. их. Они опять люди. вот это заживает, а он опять его разрывает. Но а, обычно справедливостью это все объясняют. Вот справедливо, они действительно виноваты, они меня обидели. Мой муж бросил меня. Очень Он справедливо часто. бросил. Да, да, это да. Справедливо. справедливо бросил. Но здесь вопрос: что а, только с Господом можно полное исцеление и освобождение Смотри. получить. У, у меня да. в моей пасторской а работе, может быть, это смерти. Знаешь, Виктор, Конечно. встречался человек, один молодой парень прибился к нашей церкви, в Казахстане я служил. Угу. Его мама ему в детстве плоскогубцами ногти вырывала. Вот у нее было помешательство какое-то на алкоголической почве. И я посмотрел на его руки, я говорю: а что это такое? И он, он даже не мог говорить мне об этом, потом его рассказала его опекуня или дальняя какая-то очень родственница, которая помогала ему. И он такой страх имел внутри на основании, видимо, вот этих всех переживаний, угу. что он говорит, я даже по улицам боюсь ходить, я боюсь, что меня меня обидят, я боюсь других парней, я боюсь всего. И вот э, я ему говорил... Э, все, что мог сказать Бог любит тебя, молился за него, руки возлагал на него. Я говорю: смотри, ты просто когда один находишься, начинай молиться, молиться, молиться на иных языках, и ты будешь промаливать свое будущее, настоящее, mm -hmm. и все, да. Бог будет помогать. И я начал с ним просто проводить время. Мы дружили, как вот он помогал по церкви, я его накормлю где-то, он у меня переночует. Мы где-то с ним с компаниями церковными где-то я его Вы всегда ездовать, подтягиваю, всегда Вы, я оплачиваю его выезды, всегда стараюсь его тянуть. И сейчас вот он работает, делает бассейн президенту страны. Человек поднялся. Красивый Господь отец. дает победу. Улыбается, ходит в церкви, общительный, служащий я его вижу на всех фотографиях церковных, да. на всех акциях. Он мне пишет, я говорит, в гости как-нибудь приеду. Я, Значит, говорю, можно освободиться я думаю, от как, как мне победа нужна? тебя, человек. представь, у человека наверняка какие раны, какие обиды. Да, да, Восстановился, да. это Восстановился, это реальность. Но есть альтернативный случай, наверняка вы тоже вспомните. Ой, и я, и я, и я, и 10 лет, и 15 лет, и 20 лет. И ты думаешь, да, боже мой, может быть, тебя добить, чтобы ты не мучился уже, <с уже <с до такой степени. Чего ты мучаешься? Давай тебя добьем просто уже. Знаете, у меня вот, когда ты начал говорить про этого парня, которому оторвали ногти, мама, это жестоко, конечно. Но у меня есть друг, он сейчас пастор тоже. И у него папа жестокий был человек, выпивающий. И, и парень... Э, он никогда не понимал, не видел, чтобы папа говорил какие-то хорошие слова о маме, чтобы папа там положил руку на маму не обнимал. или обнимал, Руби, не обнимал детей. Грубо. Его старший брат однажды пришел со школы и радостно говорит. Папа, я получил пятерку, а папа взял э, помойное ведро и э, взял туда своего Давай, ребенка. Я вот я, тебе я, пятерка. Я, я, я. Ты, и, знаете, это жестокие отношения. Может быть, у него у самого рра изранен. Возможно. Там, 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 там. И и. Но я хочу сказать, что опять же есть победа, есть выход из этой ситуации. Да. И мой друг, когда он уже стал служителем, когда он женился, у него прекрасная супруга, прекрасные дети. И он начал замечать, он мне свидетельствовал, со слезами на глазах, он говорит, я начал замечать, что я перед людьми не могу взять своего сына на руки и сказать, ты мое любимое дитя, ты мой сын и все такое. Комплекс. Да, и, и он, знаете, он, он говорит, я прикладывал усилия. Когда жена, теща уходила из дома, он брал своего ребенка, обнимал его, поднимал и говорил, ты мой сын, ты мой любимый сын. И он через силу эти, он делал попытки. И когда он, он перешагнул этот момент, он со слезами просто Получил победу и, и поднял ребенка. И потом, когда жена пришла, он обнимал ребенка, говорил: Это мой сын, это мое дитя, я люблю тебя. И теперь у этого человека два взрослых э, ну уже сына, и Господь. И, видя такую любовь, видя такое отцовство, подарил еще совсем недавно этому пастору э, дочку, О -о -о. Она, ей вот исполнилось, может быть, три ну, два взрослых и... сына да. и маленькая дочка. Бог он милостив, это три дает утешение. Да. Три часа ночи, человек звонит и говорит, пастор, что ты имел в виду, когда проповедовал это, mm. я говорю, ну то, что проповедовал, то я имел в виду. Ты обо, мне говорил, ты обо мне говорил. Я увидел человек, который э, ранимый, он сам мучается. Он, я говорю, оголенный о нерв. и он сам мучается, и он на других обижается. И mm. когда mm. ему mm. говоришь, тебе нужно лекарство, вот это, вот это, вот это, он говорит, нет, я сама знаю, как мне это, и опять то же самое. Э, годы вот, в этом да, да. Годы. И что делать? Я думаю, просто э, Слово Божие или пастор, что советует, шаг за шагом надо это делать. Простить, исповедовать Христа, э, жить по заповедям, то есть то, что Бог через Писание говорит. Становиться духовным. А я я да. думаю, что даже из раненых людей внутри, если они с годами вот носят свои обиды, их даже в служении в церкви никуда нельзя пускать. Я увидел, что останется. раненые люди опасны. Помните, когда Амнон взял ну, свою сводную. сестру, да, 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 сводную, да. Э, и да, не сводную, красиво, родную да. по, только по отцу, и он ее насиловал. А Весолом это, это просто в сердце, он вроде бы все хорошо, а он не обиделся, подал виду. и целых два года держал Не обидел, подал виду, да. но он что? Он опасный и раненый. Он убил, совершил убийство своего брата. Да, я тоже думаю, что обиженные люди ⁇ это очень опасные люди. У каждого они на пути встречаются. Да и когда мы были обиженными, мы тоже были опасными. Да, очень опасные, да. Иногда люди заливают это алкоголем, да. наркотики, да. секс, беспорядочные будет. связи. Чем-то отвлечься, потеряться, заблудиться, развлечься. No, Хорошая awesome. машина, in, Neil, no, мощный мотоцикл, какая-то новая вещь, yeah. игра компьютерная. G вот уйти, уйти, уйти от ситуации. Но 하루, no. они, наверное, никогда не уйдут. Нет. Только освобождает Иисус Христос. Только прощение, мне кажется, вообще это лечится. Никак, ничем больше. Yeah. Прощение. Пастора, дорогие, возлюбленные телезрители, я могу рассказать про свою душевную рану, когда я получил новообращенным верующим, меня обидели на меня не обратили внимания, я был такой важный для своих глазах, такой умный и, и важный. Но тем не менее у меня была душевная рана. И знаете, когда человек болен душевно, и, и я шел, я думал, я все в себе замкнулся, думал, рассуждал, и вдруг я пришел в себя в больничном городке. И, и знаешь, ну да, где быть больному? Я очутился в больничном городке, я иду, и около меня люди с переломанными руками завязаны, голова идет, аппендицит кому-то отрезали. Я думаю, боже мой, что я тут делаю? Для чего мне здесь быть? Должен для меня быть какой-то выход. Я вам скажу, братья и возлюбленные телезрители, три дня у меня было страдание. Я как будто был, как иона в чреве кита. Mm. Я, я, я переживал, у меня тенеты были, знаешь, я на себя такие одел, мне плохо, меня никто не понимает. Но вдруг я верю в ангелов. Я верю в ангелов. Вдруг на втором этаже распахивается окно, и кто-то мне кричит, я увидел, что это знакомое лицо какое-то, женское или, ну, знакомое лицо открывает вот так вот окна и кричит, Виктор, все будет хорошо. Окна закрываются. И все, и я как будто прозрел, все будет хорошо. Для чего мне это? Почему я здесь в больнице? В больничном все городке. Шу, все будет хорошо. Для чего ты застрял в таком состоянии? Для тебя приготовлено все хорошо. Да, меня обидели, я бедный, несчастный. Вот мне сделали тут плохо, меня там не поняли. Да ну и что? Это ты так подумал? Они сказали и даже забыли и не, да. и не думают об этом. Это дьявол хочет, чтобы ты об этом думал все время, сострадал сам самосожаление или еще что-то. Я сказал, у меня будет все хорошо. Я вышел с этого больничного городка три дня и я потом сказал: слушай, если вдруг со мной что-то произойдет, я не хочу три дня больше ходить болеть, даже и три часа не хочу ходить да, болеть. Да, да. Самое много три минуты, если я пожалею, я потом опять нормальный человек. Кто-то говорит огонь. Да. Огнем нужно выжигать, и вот обида, нужно мстить. Оно, клин -клином да, клин -клином, изгоняет, мне да. кажется, именно Иисус Христос показал ярчайший пример, как вообще уничтожаются душевные раны и вообще раны. Да. То есть Он принял на себя поругание, принял оскорбление, принял uh -huh. несправедливо. Uh -huh. Он мог бы ответить. И не проклинал. Он мог бы ответить. Позвать тех же ангелов, да. которые в форточку тебе кричали. <свят> или доказывать, что да. я вообще да, здесь. да, не даже учу. не доказывать. Одно слово мог бы сказать: и мира не стало бы. Да. Это как мы делаем, если рано у нас, я буду мстить этому. Мужику, Кстати, моему мужу, да. Эх, я ему покажу, как это больно он мне сделал. То есть, получается, делает то же самое, что сделали ей, uh -huh. чтобы он тоже пережил и осознал. Сказал, ой, прости меня, мне так больно. А он еще больше обижается. Рана на рану, обида на обиду, проблема на проблему. И ничего в Но этом это нет. Это служить дьяволу а, это вот, означает. Ничего ну. в этом. Но самое тяжелое я вот вижу в жизни, да, когда она несправедливо обидели, просто замолчать. Сказать, окей. Okay. Победить этого. Замолчать и сделать так, как будто бы этого нет. Любить человека, терпеть. Иисус говорит, побеждайте зло-добром. Побеждайте зло-добром. Сделай этому человеку наоборот что-то доброе. Сделай этому человеку. И, и это будет полезно. Хотелось бы дать вам на эту тему высказаться может быть, коротко, но самое важное, что вы считаете, нужно сказать? Я считаю, что как бы ни было тяжело, как бы ранее, ну, как бы что бы ни было в жизни, Иисус Христос ответ. Иисус Христос, я не имею в виду религии, я не имею в виду просто каких-то молитв надо повторить. Это просто реально от отношений со Христа человек понимает, кается, освобождение получает и легко уже простить, легко уже понимать, легко уже много чего делать, если ты сравниваешь или если ты общаешься с Иисусом Христом. Я бы советовал, что ищи лицо Божие, поговори с пастором, но так дальше знай, что есть лучшая жизнь. Есть... Это не судьба, чтобы просто надо с болью жить дальше, мучить других, и это проклятие еще передать другим а надо просто получить освобождение, жизнь нормальную жизнью и быть источником благословения. Да. Я бы сказал, если человек получил рану, это бывает, это в жизни, это естественный процесс человеческой жизни. Будь победителем, смотри на Иисуса. И первый шаг к победе – это прощение. Может быть, мы повторяемся в своих словах, но первое – это прощения. Когда ты начинаешь научишься прощать, то Тебе легко будет э, и помогать другим людям. Знаешь, может быть, ты скажешь, вот я кричу в моей обиде, никто не слышит меня, зная, что тебя слышит Бог. И у Бога намного больше людей, которые хотят вывести тебя из этой ситуации, чем загнать тебя в эту ситуацию. Да. Те люди и, и те люди, которые вокруг тебя посмотри, это добрые, хорошие люди. И они дадут тебе э, помощь. Бог тебе даст помощь через этих людей. Прощай, ищи общение, будь общительным с Господом, с людьми. Пусть послушание, смирение в тебе будет. Это будет воспитывать в тебе твердый христианский характер. Дмитрий, самое важное по теме. По теме я сказал бы вот что. Что Богу все возможно. Это известная фраза, да. И можно получить и э, освобождение от боли этой, от этой раны. Каким образом? Первое, поставить диагноз. Если человек не поставит диагноз, он не будет знать, от чего освобождаться. Чтобы он подумал, помолился, почему он обижается, почему у него раны, почему ему трудно, почему ему неуютно и некомфортно. Это второе. Э, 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 да. а следующее, э, есть процесс. Врачивание ⁇ это немного занимает времени. Иногда это немножко длительный процесс. Но также есть от Бога и исцеление. Это мгновенный процесс. Человек может получить исцеление мгновенно от своих ран, и человек также может прийти к этому в процессе. Но если он будет на самом деле этого хотеть, потому что если есть диагноз, тогда нужно... Что сделать, чтобы исцелиться от этого? А, а есть такое понятие, как э, шрамы душевные тогда? Вот шрам да. болит во время какой-то непогоды не у, на человеческом теле? Может быть такое, что шрамы остались? Шрамы я есть? Думаю, что не болит, а шрамы тогда... в душе могут быть? Знаете да. что? Я думаю, что я смотрю рубцы. на шрамы, я смотрю на шрамы, на, на рубцы, понимаешь? да, и я смотрю на этот рубец. Я хочу Стару вытащить что-то полезное. Вот этот рубец я получил, но я преодолел. Этот рубец Бог, это, это Бог некое не все исцелил. равно воспоминание. То есть мы от памяти же отрежемся. Да, не да. это напоминание о твоих победных днях. Это напоминание да. о твоей старании. Шрамы украшают ты... мужчину. Да, любой воин, он доблестный, но он герой. Господь хочет дать. Я думаю, телезрители, что на этой радостной мысли надо заканчивать телепрограмму. Раны будут, мы войны Христа. Мы ходим по не очень доброй земле, да. пока она еще не под управлением полным нашего Господа. И мы обижаемся и обижаем других. И экономические есть проблемы. Моя соседка, когда я строил дом свой небольшой, прибежала и сказала, вы приезжие, вы такие все богатые, а мы здесь бедные. И она смотрит на меня, ненавидит меня, не зная меня вообще. Я ей говорил, ну, ну знаете что, мама, я всю жизнь свою в аренде. Я живу в той же самой стране, как вы. Я еле-еле да. на склеп вот этих денег по заложу маленький фундамент, маленький дом. Вы вы не думаете, что я такой крутой? И она увидела, что я строился не такое уж большое все И она потом ходит уже О, сынка сынка меня <свят> как бы мы уже друзья такие да. все но ну, да даже ранят а, вот обстоятельства государственный строй да. много да. что ранит я даже не знаю как без ран без вот этих вот каких-то ударов судьбы, Ты на рану полил да, без судьбы ударов как жить мы будем переживать проблемы вопрос а, как мы поступаем как христос или как мир нас учит как Иисус Христос или как э, родственница подсказывает. Да брось ты Его! Да надоело Он, да. да так и сяк! А Христос говорит: Ну терпи, ну прости долги, да. но я простил Тебя, ну дай шанс, я, я тебе победил, дал тысячу шансов, дай Ему еще один Десятый хотя бы шанс. Угу. И так далее, и так далее. Я думаю, что от ран избавляется именно покаянием, решением быть как Христос. Просто Иисус принять забрал. на себя немощи и болезни, и мы эти поругания в принципе должны продолжать принимать и не отрикошетить, не отразить, а фильтровать, поглотить. Это как бы «шух» и исчезло в нас, потому что мы с Христом соединены, это напрямую растворилось в его любви, прощении. И мне кажется, это и для семьи хороший совет, для церкви хороший совет, для общества хороший совет. Это в любой сфере нашей жизни и деятельности применимо. И в семье у меня с женой я точно так же вижу опыт. Чем больше я молчу в ответ на агрессию, тем в принципе все лучше. И чем больше моя жена молчит в момент моего какого-то раздражения, тем больше у нас мира и покоя. Пусть Бог благословит вас обильно. Мы очень любим вас. На расстоянии духовно чувствуем вас и желаем, чтобы в ваших семьях был мир, радость и покой, и церкви были и Христовы наполнены миром и прощением. Пусть Бог благословит вас обильно. Дорогой Господь! Прошу прощения за Мои грехи, и жизнь без Тебя. Верю и принимаю Твою очистительную жертву на кресте за меня. Отдаю жизнь свою в Твои руки. Прими меня в Твою семью. И помоги мне стать таким, как ты хочешь видеть меня. Аминь.